بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Во имя Аллаха Милостивого Милосердного, хвала Аллаху, Господу миров, мир и благословение Аллаха, Его посланнику Мухаммаду, Его семье и сподвижникам. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дорогие братья и сестры, приветствую вас на нашей передаче «Ислам и жизнь». Сегодня оказал нам честь своим благословенным присутствием уважаемый гость, шейх Хабиб Али Зейнуль Абидин Джифри. Приветствуем вас, уважаемый шейх, да вознаградит вас Аллах благом. Да почтит и благословит вас Аллах, и да вознаградит Он вас благом за теплый прием. Да благословит вас Аллах и добро пожаловать на землю, которая любит таких, как вы, добрых, справедливых и праведных людей, и да вознаградит вас Аллах всеми благами. Поистине, жители республики любят то, что связано с наследством пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Мы просим Аллаха, чтобы Он сделал нас лучше, чем они думают. Вы и подобные вам показывают нам правильный образ пророческих нравов. Мы просим у Всевышнего Аллаха, чтобы Он даровал нам благодать вашего присутствия на этой благословенной передаче. Пусть Аллах сделает нас и всех слушателей такими, как упомянул ты. Уважаемый шейх, мусульманский мир ежегодно празднует день рождения пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Некоторые из наших молодых людей по-прежнему сомневаются по поводу законности празднования дня, в котором родился пророк, да благословит его Аллах и приветствует. Окажите нам милость и честь с вашей щедростью и знанием, разъяснив суть этого разговора. Хвала Аллаху, мир и благословение любимому и избранному пророку, его семье, сподвижникам и тем, кто последовал по его пути. Поистине, празднование дня его рождения, да благословит его Аллах и приветствует, является деянием, в котором содержится много сунн и благородные шариатские цели. Что касается основы всего этого, то есть выделение благородного дня его рождения, придающего ему ценность по отношению других дней. Это его пост, да благословит его Аллах и приветствует, в этот день, как свидетельствует этому достоверный хадис, переданный Муслимом и другими. Когда пророка, да благословит его Аллах и приветствует, спросили о его посте в понедельник, он сказал: «Это день, когда я родился». Есть другой хадис о посте по понедельникам и четвергам, в котором он сказал: «Деяние людей представляется Аллаху в эти дни, в понедельник и четверг». Если взять именно понедельник, то с ним связана мудрость поста, так как в этот день родился пророк, да благословит его Аллах и приветствует. Отличительная основа дня рождения пророка, да благословит его Аллах и приветствует, не ограничивается только на его ежегодном праздновании, а обновляется и повторяется в каждую неделю. Это то, что касается основы. Добавьте к этому то, что связь между днями рождения любимых и днями всемогущего Аллаха ясно проявляется в Священном Коране. Если поразмыслить над книгой Аллаха, вы увидите, что Коран напрямую упоминает дни рождения трех любимцев. Первый — это наш господин Муса, мир ему. Второй — наша госпожа Марьям. И третий — наш господин Иса, мир ему. В Коране приводятся слова Исы, мир ему. «Мир мне в тот день, когда я родился, в тот день, когда я скончаюсь, и в тот день, когда я буду воскрешен к жизни». Это то, что касается отличительной основы и значимости дня рождения пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Второй вопрос в том, что у благородного дня рождения есть особенности, изложенные в книгах Сунны. Если посмотреть книги Сунны, где описывается биография и достоинство пророка, да благословит его Аллах и приветствует, можно найти много достоверных, хороших и слабых сведений. Мы найдем, что в ночь рождения пророка, да благословит его Аллах и приветствует, произошло много знамений. Он, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Я мольба моего отца Ибрахима, радостная весть обо мне, переданная моим братом Исой, и видение моей матери. Также и у матерей пророка были видения. Поистине, когда моя мать родила меня, она видела свет, исходящий от нее». Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, выделил весть о своем благословенном дне рождения.
Шифа, мать Абдурахмана бин Ауф, да будет доволен ими Аллах, которую осчастливил Аллах, сделав ее той, которая приняла роды и взяла в руки пророка, да благословит его Аллах и приветствует в момент его рождения, рассказала о знамениях во время его благословенного рождения. Она рассказала, что он оперся на свои руки и чихнул, и она услышала, как кто-то сказал: «Да смилуется над тобой Аллах». Затем она перечислила ряд знамений, которые появились в ночь его благословенного рождения. Все идолы вокруг и внутри Каабы, которые были прочно закреплены свинцовыми и медными креплениями, а их было около 360, рухнули на землю. Люди проснулись и увидели, что все идолы рухнули, несмотря на то, что Всевышний Аллах знает, что их возвратят и снова установят на второй день. Почему произошло это знамение? В этом было извещение того, что с рождением пророка, да благословит его Аллах и приветствует, явилась истина. Давайте вернемся к тому, что включает в себе празднование благословенного дня рождения пророка, да благословит его Аллах и приветствует, в каждой стране исламского мира, не только в Чечне, но и от Индонезии до Марокко, во всех странах исламского мира, даже в двух святынях Мекке и Медине, несмотря на официальный запрет на это. Люди садятся и читают священный Коран, поминают особые качества пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Присутствующие многократно произносят салават пророку, да благословит его Аллах и приветствует, восхваляют его в стихах, распевая нашиды. А ученый, который также принимает участие, читает людям проповедь, напоминает им о Всевышнем Аллахе, а затем они совершают маулид чтением дуа. Давайте посмотрим, что запретного в этих вещах, что является новшеством в этих вещах. Разве чтение Корана является новшеством? Разве произнесение салавата пророку, да благословит его Аллах и приветствует, является новшеством? В Коране говорится: «Поистине Аллах и Его ангелы благословляют пророка. О вы, которые уверовали, благословляйте пророка и приветствуйте его искренним приветствием». Некоторые говорят, что в этом аяте имеется в виду произнесение салавата каждого в отдельности, а не коллективно. Если вы хотите цепляться за буквальное значение текста, то вы ошибаетесь, потому что Всевышний Аллах говорит: «О вы, которые уверовали, благословляйте», а не сказал: «Благословляйте каждый из вас в отдельности». Чтение нашидов, восхваляющих пророка, да благословит его Аллах и приветствует, это то, что происходило в его присутствии. Достоверно известно, что когда Кааб бин Зухайр с закрытым лицом пришел к пророку, да благословит его Аллах и приветствует, и спросил: «О посланник Аллаха, если бы Кааб бин Зухайр пришел бы к тебе с покаянием, ты принял бы это от него?» Он ответил: «Да». Тогда Кааб, сняв покрывало с лица, произнес: «Я свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, и что Мухаммад — посланник Аллаха». И добавил: «О посланник Аллаха, разреши мне восхвалять тебя». И начал восхвалять пророка, да благословит его Аллах и приветствует, стихами, известными как бурда. В этом нашиде есть слова: «Поистине посланник Аллаха Нур». Но некоторые люди были против того, чтобы сказать эти слова, хотя Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «Пришел к вам от Аллаха Нур». Ряд толкователей Корана говорят, что под словом «Нур» в этом аяте подразумевается пророк, да благословит его Аллах и приветствует. Кааб бин Зухайр продолжил: «Поистине посланник Аллаха Нур, который освещает. Он обнаженный прочный меч из мечей Индии. Индийские мечи славились своей прочностью. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, поправляя его, сказал: из мечей Аллаха». После этого Кааб бин Зухайр прочитал: «Поистине посланник Аллаха Нур, который освещает. Он обнаженный прочный меч из мечей Аллаха». И тогда посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, накинул на него свою накидку, бурду. Поэтому эти стихи носят название бурда. Хасан бин Сабит сочинил стихи по восхвалению пророка, да благословит его Аллах и приветствует. В одном из них приводятся следующие слова: «Не видел красивее тебя никто, лучше тебя не родила мать. Ты рожден без каких-либо недостатков, как будто ты рожден, как ты хотел». Имам бин Саид ин-Нас написал книгу под названием «Минахуль Мидах», в котором собрал имена 119 или 129 асхабов, сочинивших стихи по восхвалению пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Женщина дала обет, что если пророк, да благословит его Аллах и приветствует, по воле Аллаха вернется с войны здоровым и невредимым, то она будет бить в тамбурин над головой пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Когда пророк, да благословит его Аллах и приветствует,
невредимым вернулся с войны, она пришла к нему и сказала: «О посланник Аллаха, я дала обет, если Аллах вернет тебя невредимым, то буду бить в тамбурин над твоей головой». Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Ты дала обет?» Она сказала: «Да». Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Выполни свое обещание». Женщина стала бить в тамбурин в присутствии лучшего из созданий, да благословит его Аллах и приветствует. Ученые говорят, что обет связан только с повиновением, обет не связан с одобряемым. Тогда почему пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал этой женщине: «Выполни обет», хотя битье в тамбурин является дозволенным, а не повиновением, приближающим к довольству Аллаха, и не является поклонением. Если некий человек дает обет, что если его сын сдаст экзамен, то он выпьет сок, такой обет недействителен. Ученые говорят, что битье в тамбурин — одобряемое действие, но если сопровождается радостью и любовью к пророку, да благословит его Аллах и приветствует, то оно переходит в степень повиновения. Намерение этой женщины перешло в степень повиновения, и для нее стало обязательным ваджибом выполнить свой обет. К сожалению, некоторые молодые люди повторяют слова пророка: «Не восхваляйте меня так, как восхваляют христиане Ису бин Марьям, но говорите: раб Аллаха и его посланник». Вопрос: как восхваляют христиане Ису? Они говорят, что он Бог, Сын Божий. Слышал ли кто-нибудь, что во время Мавлида кто-то говорил: «О Аллах, благослови Мухаммада, сына Аллаха»? Нет никого, кто бы так говорил. А все, кроме этого, не является превышением восхваления пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Здесь вопрос, о шейх Адам. В умах некоторых людей утвердились сомнения. Что же это за сомнения? Они боятся совершить ширк, если будут сильно восхвалять пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Они предостерегают от большого количества слов по восхвалению пророка, да благословит его Аллах и приветствует, чтобы любовь к нему не достигла любви к Аллаху, не совершить этим самым ширк. Не излишествуйте восхваление пророка, да благословит его Аллах и приветствует, говорят они. Это допускалось при его жизни, а не после смерти. Они говорят это, как будто пророк, да благословит его Аллах и приветствует, может явиться мостом к совершению ширка. Такие сомнения и мысли есть только в заблудших умах тех, кто распространяет это. Во-первых, как бы мы сильно не восхваляли пророка, да благословит его Аллах и приветствует, мы не сумеем в полной мере сделать это. Не уверует из вас никто, пока не полюбит его больше самого себя. Как бы сильно мы не восхваляли пророка, мы не достигнем того восхваления, которым восхвалил его Аллах в Коране. Воистину, те, которые присягают в верности тебе, присягают только в верности Аллаху. Как можно восхвалять пророка, да благословит его Аллах и приветствует, чтобы достичь этой степени? Поэтому закроем путь этим сомнениям. В Мавлиде ученые читают проповедь, знакомят присутствующих с исламом, и они тем самым очищаются от грехов, а после этого делают дуа. Есть ли у вас в Чеченской Республике другое, кроме того, что мы упомянули? Конечно, нет. Кто может сказать, что какое-либо из действий, совершаемых в Мавлиде, не является сунной? Подумайте над этим, молодые люди. Они говорят, что каждое из этих действий является сунной, но собрать их в единое является новшеством. Субханаллах. Как, например, если спросить одного: что скажешь о моркови, то он скажет: морковь — хороший овощ. А спросить об огурцах: огурцы полезны для желудка. А как насчет латука? Это отличный овощ. А когда его спросят: каково твое мнение о салате из этих овощей, он ответит: это плохое блюдо. Это от слабости ума и потери разума. Вдобавок к этому, те, кто постоянно повторяют нам бид'a, новшество, что подразумевается под словом бид'a. Если они под этим подразумевают все, что не было во времена пророка, то вся наша современная жизнь, эти видеокамеры, передающие мое изображение, является новшеством. Этот телевизор и микрофон — новшество? Ведь это все не было во времена пророка, да благословит его Аллах и приветствует. الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. لا حتى من الأصل أنت أخذت الشيء الذي أقصده لمحته. سيأتي يقول لك. Они отвечают: нет, мы подразумеваем под новшеством заблуждение в религии, а то, что вы перечислили, вопросы жизнедеятельности. В хадисе говорится: каждое нововведение — заблуждение, но не говорится, что каждое нововведение, связанное с религией, — заблуждение. Если ты хочешь сказать, что все нововведения — заблуждения, то есть нет разделения в нововведении, религиозное и обыденное, получается, все, что мы используем в современности, машины, самолеты, видеокамеры, запретны, а не только нововведения, связанные с религией.
Мы отвечаем, пророк, да благословит его Аллах и приветствует, говорит в хадисе: кто ввел в это наше дело новшество, не относящееся к нему, будет отвергнуто. Это означает, тот, кто внес в это наше дело то, что относится к религии, это не будет отвергнуто. Тогда вы принимаете делимость новшества и не упорствуете на всеобъемлемости в словах каждое новшество. Это то, что сказал